Щодо пакету допомоги голосуватиме палата представників уже 20 квітня. Що цікаво, згідно з текстом законопроекту Україні хочуть перерахувати понад 60 мільярдів доларів, 23 мільярди на поповнення арсеналів Сполучених Штатів Америки, 8 мільярдів доларів економічної допомоги у вигляді кредитів. До 30 вересня 2025 року окремо зазначається, що ці кошти не можуть використовуватися для виплати пенсії українцям. Це зрозуміло. Крім того, документ зуб. Пов'язує президента США надати Україні ракети Атакамс, якщо той вважатиме, що це не жне зашкодить нацбезпеці та інтересам Сполучених Штатів Америки. Також президент США має право списати Україні до 50% заборгованості, але не раніше, 15 листопада, 2024 року, і всю заборгованість після двадцятого року. І обидві дії після того, як президент доповість конгресу про причини. Такого рішення це вже про щось нове, аніж того, що ми очікували. Це ось гарна пропозиція, гарний результат, за яку проголосують чомусь мені так і здається, що так і відбудеться. Чи це навпаки недопрацювання, і це погано для України, можемо так сказати. Ну, как второй законопроект, это уже плохо. Почему? Это затянет по времени однозначно. То есть, если бы они голосовали, палата представителей голосовала, тот законопроект, который перед этим Конгресс еще зимой проголосовал, тогда бы это было быстрее, тогда бы мы где-то действительно в середине мая получили бы то железо, которое нам надо. Я специально говорю о железе, как о военной амуниции разного уровня. То есть, а раз это будет другой законопроект, значит, он будет опять возвращаться в Конгресс, и он опять еще раз там будет голосоваться, еще непонятно, в какую сторону он поедет. Поэтому это может быть еще как раз механизм затягивания, дальнейшего затягивания передачи помощи. И он может вот такие-то так называемые американские горки, они могут на них кататься до самих выборов, то есть затягивая, затягивая и не принимая решения. Потому надеяться надо на само действие, а не на какие-то какие варианты принятия решений. То есть, вот, пока действий на данный момент нет абсолютно никаких. А только варианты, Но ну мы их слышим, какой уже четвертый месяц, о вариантах разного подхода к передаче нам необходимого нам военного имущества. Механизмы нам любые подойдут. Вот самое интересное любые. То есть, неважно. Главное, чтобы поступило, чем раньше, тем лучше. А про яку тоді ось виходячи із того, що нам представила 23 мільярда на поповнення військових запасів армії російської або ж військово-промислового комплексу Америки, і 8 мільярдів доларів економічної допомоги у вигляді. Кредитів, то про яку тут військову допомогу в найближчий час ми можемо говорити. Якщо поки запустяться кошти у військово-промисловий комплекс Америки, це відповідно одразу нам передасться те, що вже вироблено. Так це буде працювати. І якщо от враховувати вашу концепцію, що йдуть домовленості, переговори між Росією між Америкою, то це що Росія і з Америкою у виграшній позиції, якщо ось нам представили такий документ. Ну, россияне пытаются, по крайней мере для себя, уменьшить в этом году, ну вообще уменьшить, но в этом году уж точно уменьшить какую-то какой-то вред. Потому разные механизмы запускаются, в том числе и договорные, в том числе и режим размена по разным позициям. Причем этот размен может проводиться где-нибудь на Ближнем Востоке или в Антарктике или в Арктике. То есть это это уже не важно, чем торгуют. А вот 23 миллиарда это на пополнение запасов тех, которые были отгружены в прошлых годах. Это нет, это эти 23 миллиарда мы не увидим. Из этих, из этих 60 миллиардов помощи, так называемой, реально около 15 миллиардов, можно так сказать, в чистом железе, можно увидеть в этом году максимум 15 миллиардов все остальное это сопроводиловка так называемая. Это, это, это сопроводительные механизмы обучения, доставки расположения контроля и так далее и тому подобное это не в чистом виде боеприпасы и э, механизмы а механизмов боеприпасов до 15 миллиардов не более того но тем не менее нам этот быть точно помогло